врать, замыливать, придумывать теперь эпоху, а просто открывайте книги и читайте, и все там в них. Правда. Там вся правда. Милые красавицы России, в буре электрического света умирает юная Джульетта. Праздничные ярусы и ложи голосок Офелии тревожит. В золотых и темно-синих блестках Золушка танцует на подмостках. Наши сестры в полутемном зале, мы о вас еще не написали. В блиндажах подземных, а не в сказке, наши жены примеряли каски. Не в садах Перо, а на Урале вы золою землю удобряли. На носилках длинных под навесом умирали русские принцессы. Возле, в государственной печали, тихо пулеметчики стояли. Сняли в бушлаты и шинели, старенькие туфельки надели. Мы еще оденем вас шелками, плечи вам согреем соболями, мы построим вам дворцы большие, милые красавицы России. Мы о вас напишем сочинения, полные любви и удивления.